Работаем 2 раунда по 5 минут. На протяжении всего боя. Слушаем внимательно мои команды. Конечно, дорогие друзья, поопытнее это у нас будет Тимур Гагаев. Что сможет ему противопоставить Максатбек Улугуларбек, мы это с вами увидим. И насколько долгим будет этот поединок, ну, мы тоже с вами узнаем буквально через несколько мгновений. Поехали! Кто первым пойдет в атаку? Ну, наверное, может быть, тот, кто менее опытный. Я имею в виду Максатбека из Киргизстана, извините. Давайте я просто его буду называть Максатбек. Потому что каждый раз повторять Улугуларбек, я думаю, будет достаточно трудно. Особенно в какие-то пиковые моменты, когда нужно будет комментатору говорить немножечко побыстрее. Но вот пока идет разведка боем, такие легкие, не особо достигающие цели удары с одной и с другой стороны. Лоу-кик в исполнении бойца из Киргизстана. И присматривается к своему сопернику Тимур Гагаев. Еще один лоу-кик. Пытался ответить ударом рукой в голову уже Тимур Гагаев. Еще одна попытка ударить. Достаточно легко ушел от этого удара Тимур Гагаев и опрокинул своего соперника. Тот, в общем-то, достаточно быстро встал. И более того... Ах! Нельзя цепляться пальцами за сетку. Ну, в общем, Максатбек не первый сегодня цепляется за сетку, но хорошо действует у нас рефери в ринге. Быстренько пальцы отцепляют и, думаю, могут и замечание объявить, если очень часто будет цепляться за сетку кто-нибудь из бойцов. Пока Гагаев не может ни бросить толком, ни ударить акцентированно своего соперника. Тот сдерживает руки и, в общем-то, не обрушивается на помост. Более того, контратака была со стороны Максатбека. Вот неуступчивый такой киргиз-то у нас вышел на ринг. Не знаю, как быстро собирался победить его Тимур Гагаев, но, во всяком случае, повозиться с этим парнем Тимуру явно придется. Я думаю, Тимур какую-то ставку все-таки делает на свой удар. Удар рукой, потому что пару раз он доставал Максатбека. А Максатбек, смотрите, сам идет вперед, сам наносит удары в голову. Лоу-кик, смотрите, вот такая вот троечка, да, лоу-кик, удар справа, удар слева. Атакует боец из Киргизстана. И вот вторым номером, в общем-то, у нас работает Тимур Гагаев. Что ему принесет этот второй номер, посмотрим. Тимура, конечно, подбадривает из зала. Удар левый, в общем-то, у Тимура прошел. А два удара, в общем-то, пошли по воздуху. Ну что? Борьба в партере. Возможность провести удушающий прием. А вот у кого? Трудно вот даже с этой точки, там, которую выбрали наши операторы, разглядеть, будет ли там или есть ли там попытка. Нет, ну попытки удушающего приема нет ни с той, ни с другой стороны. Просто захватил Максатбек руки Тимура Гагаева. Тот его так спиной о ринг бабахнул, но дальше дело пока не идет. Ну и стойку не поднимает Александр Сидорин Бойцов.
Не прошли удары снова у Тимура Гагаева. Хорошо обороняется киргизский боец. Оборона у него поставлена, как говорится, азы знает, и, в общем-то, даже неплохо. Даже сам пытается контратаковать, во всяком случае, наносит там вот удары в голову, справа, слева Тимуру Гагаеву. На секунду буквально освободил свою руку Тимур Гагаев. Удар не очень-то прошел. И что? И гонг. И вот прямо в своем синем углу остается Максатбек Уулу-Уларбек. Я думаю, это может он себе занести в актив этот первый раунд. Не знаю, было ли преимущество у бойца из Киргизстана, но во всяком случае отбивал он атаки Тимура Гагаева очень даже неплохо. Более того, сам несколько раз инициировал свои атаки, так что, в общем, все было очень даже неплохо. Тимур Гагаев, наверное, большего от него ожидали в этом зале. Хотя пара-тройка ударов у Гагаева, конечно, прошла. Вот два секунданта и с той, и с другой стороны. Потому что вы слышали объявление главного судьи соревнований Игоря Демидова, который сказал не более 2 секундантов. Ну что может Зубарь Тукугов сейчас посоветовать Тимуру Гагаеву? Что-то советует, во всяком случае. Но выполнит ли эти советы Тимур Гагаев, посмотрим. Второй раунд. И второй раунд. Второй раунд, дорогие друзья, начинается с атак Максатбека. Удары пока по воздуху, но, в общем, попытки есть и у того, и у другого бойца. Хорошо контратаковал сейчас Тимур Гагаев. Даже опустил руки Тимур. Но это так до красоты. Вот встречные удары. Кто оказался точнее, я думаю, рассмотрят судьи. Опа. Пошел в атаку боец из Киргизстана. Ну, не знаю. Вот, судя по его титулам, да, и то, что у него всего один бой, и он всего лишь чемпион Киргизстана по панкратиону, и что парню всего 22 года, наверное, вряд ли кто от него ожидал вот такой активности. Наверное, не ожидал и Тимур Гагаев, потому что вот он пытается найти какие-то противодействия, пытается найти какие-то варианты, чтобы, в общем-то, выиграть у Максатбека. Но тот, в общем, подавляет Гагаева своей активностью. Оказывается, на ринге Гагаев и сверху наносит удары Максатбек. Не все они, разумеется, ну что, болевой на ногу? Да вроде нет. Нет. Вот уже жестом там показал Максатбек. Вставай Тимуру Гагаеву, и продолжает обрабатывать его ударами. Не хочет занимать позицию там сверху, не хочет сам занимать позицию в партере. Ну вот, уже немножко посвистывает зрители, потому что, смотрите, явно теряет силы сейчас Тимур Гагаев. И если он что-то вот не предпримет, и каких-то действий, понимаете, то может все-таки Максатбек и добить Тимура. Потому что, смотрите, удар следует за ударом по корпусу, в голову. Не садится, как говорится, сверху Максатбек. Ну что, болевой на ногу пройдет, не пройдет. Пытается вывернуться, разумеется, Максатбек. И вывернулся, и продолжает наносить удары Тимуру Гагаеву. Тимур, конечно,
защищается, пытается применить болевой прием. 2 раза цеплялся за ногу своего соперника, ничего особенного не получилось. И удары следуют один за одним. Ну что, будет останавливать Александр Сидорин бой? Да, в общем, нет. Есть и чуть силы у Тимура Гагаева, но, по-моему, все-таки побольше их у Максатбека. Вот еще несколько ударов. Не все они попадают в цель, но, в общем-то, Тимур Гагаев уже в крови, уже кровь у нас на ринге. По-моему, впервые кровь у нас появилась на ринге. До этого как-то не очень кровавые были у нас поединки. И тут, смотрите, ну уже начинается избиение. Лишь бы не было удара по затылку, это запрещено. А еще одна попытка со стороны Тимура Гагаева, ну хоть как-то изменить положение дел в этом поединке. Не останавливает Александр Сидорин бой, дает еще один шанс Тимуру Гагаеву. Тот ногами обороняется, но очень мощные удары пропускает. И не удалось Тимуру зацепиться за ногу Максатбека. Да, силы у Тимура на исходе. Вот он так ногами, что называется, отмахивается от своего соперника. А у того проходят удары в голову. Все, полетело полотенце не белое. Выбросил его Зубайр Тухугов. Да, вот так вот. Да, Зубайр остановил это избиение Тимура Гагаева. Не знаю, что Тухугов советовал там Тимуру Гагаеву в перерыве между раундами. Ну вот, не удалось Тимуру. В общем-то, эти советы умелого и опытного бойца ММА Зубайра Тухугова воплотить жизнь. Ну а Максатбек Уларбек, ну просто молодец. Никто от него такой прыти, в общем-то, не ожидал. Что он вот так вот мощно расправится с Тимуром Гагаевым. Ну и, кстати, в общем-то, весьма и весьма... На 4-й минуте 16 секунде второго раунда, ввиду остановки боя секундантами, победу одержал Максатбек Уларбек, Киргизстан. Вот так вот очень достался непростой соперник Халиду Юнусову.